Автомобиль Toyota Highlander. К коншине подключились на ОБД разъеме. Здесь плохо немножко видно. Плюс-минус взяли с аккумулятора. Прописали группу 14.2 для того, чтобы совместить управление центральным замком и аварийную сигнализацию организовать по шине КАН. Значит, управляем брелком сигнализации. У нас закрывается центральный замок. При снятии с охраны у нас открывается центральный замок. Мы можем открыть дверь. При управлении штатным брелком сигнализации автомобиля мы ставим ее в охрану. Приходит сообщение о том, что сигнализация встала в охрану. И при снятии брелком дополнительно установленной сигнализации у нас автомобиль открывает центральный замок. Идет имитация работы автозапуска. Производим управление центральным замком с брелка сигнализации. Центральный замок у нас отрабатывает. Производим закрытие. У нас на брелке видно то, что закрылся замочек. Дверки закрыты. Двигатель заглушен. Также производим управление открытием. Центральный замок работает. При включенной в функции комфорт, это первая таблица программирования, 11-я функция, во второе значение мы при постановке в охрану системы можем видеть закрытие стекол